12 лютого губернатор Донецької області відвідав Святогірськ. Першим пунктом візиту Олександра Кіхтенка став санаторно-оздоровчий центр соціальної реабілітації дітей Сиріт Смарагдове місто наразі тут знаходиться 477 дітей із Донецька, Мар'їнки, Краматорська та Углівська. Більша частина з них евакуйована із спеціалізованих закладів міст, де проходять бойові дії. Для них створені усі необхідні умови: зони відпочинку, ігор, годування, навчання. Але кількість дітей вже наблизилась до проєкт Потужності об'єкта. Тільки у дитячому садку центра знаходиться 79 дітей із нозологіями різної складності. Усі вони прагнуть підвищеної уваги. Привіт! Привіт! Любимо гостей! Их нужно, чтобы поменьше было в руки. Их сейчас очень много, и нам сложно уделить всем внимание, так как они требуют этого, понимаете? Вот. Они очень такие особенные. А везут что-нибудь, но ну, волонтеры пишут, помогают. Ча очень много часто, да. И вещи спасибо привозили. Есть что-то, что еще необходимо было? Ну, вони, по-моєму, все, і діти, і обуті, і накормлені. Єдине, ага. да, малышей от, багато привезли нам пандерси. Та ага. да. І хот на вулиці, вітер, і вечір завиває. Манізна пісня, нам мама. Найбільшою мрією колектива Смарагдового міста наразі є завершення будівництва школи. Додатковий корпус дозволить проводити заняття для більшої кількості дітей у комфортніших умовах. Готовність об'єкта 93%. відсотки. Але для завершення проекту необхідна фінансова допомога від держави. Ознайомившись із ситуацією, губернатор області пообіцяв особисту підтримку у вирішенні питання. Вопрос я підніму перед президентом, тому що це дійсно тоді який сьогодні просто остра необхідна. Наступним пунктом відвідин губернатора став дитячий оздоровчий центр Перлина Донеччини, де компактно розмістилося близько двох сотень мешканців Завдіївки, Дебальцевого горлівки та макіївки. Нехитрі розваги для малечі, кімнати по п'ятеро людей, спільні туалет та душові у корпусах, дворазове годування, медичне обслуговування, умови комфортні, але це далеко не дім. Дибальсдибальцеве Дебальцево. кадабралість. Добрались нормально, только выбрались от хреново, с подвала. Это точно. Что, когда выскочили одни хаты, ничего не осталось. Так у вас вообще ничего? А, все полностью. Сука, у нас а дерев дерев деревню с лица земли стерли, насколько я знаю. Много здесь людей из Дебальцево? Но... Да ну все здесь с Дебальцево. Как вас разместили? Нормально, комфортные нормально, условия? Нормально, комфортно. Еще спасибо, что хоть прыгнули сюда. Да. Нормально, Это еще хорошо. А питание, ну, постельное, Уф. все повыдавали? Да, да, все, да. все есть. Подустроились чуть-чуть уже? Ну, Недавно приехали? Ну, две недели уже почти. Две недели уже. Пообвыклись? Да. Ну, как можно обвыкнуться без дома? Вы из какого города? Дебальцево. Тоже Дебальцево. Добрались нормально? Добрались нормально. Здесь условия комфортные? как вам сказать, не дома. Честно. Ну, условия нормальные, ну, но не дома, конечно. Все же необходимая одежда, памперсы. Ну, одежда, да. Одежду дали, памперсы дали. Угу. Со справками для переселенцев тяжелее. Проблема. Для детей, конечно, оно питание не очень подходит. Потому что нет у меня снова практически. Не кушать два раза вечером, получается, они хотят, но ну, уже, уже mm -hmm. сами, да, уже что-то ну, входим, покупаем. Потому что. Ну а будущее какое-то, видите, на что вот сейчас есть надежда, что теплится в душе? <сасыпь> что вам сказать? Хотим домой. Хотим, надеемся, что перемирие что-то даст. На зустрічі із переселенцями губернатор відповів на запитання людей, кожна з яких зводилась до найголовнішої теми що чекає мешканців в обстріляних під владою самопроголошених республік міст? Хто допомагатиме відбудовувати оселі при умові звільнення території? Як можна забезпечити життя на новому місці, якщо міста залишаться під владою ДНР та ЛНР? Хто гарантуватиме працевлаштування у інших українських містах? Чи будуть виплати тим, у кого також загинули рідні під обстрілами? Глава регіону запевнив, що держава поможет людям, видно, в житло, жилье, у том числе приватный и местную инфраструктуру. Электроэнергию и воду и все остальное, и это все будет сделано. Мы сегодня готовы к этому. Сегодня аварийные бригады готовы для того, чтобы решить эти все вопросы. Вы знаете, что сегодня в Донецкой и Луганской области объявлен режим чрезвычайной ситуации. Это означает, что все деньги, которые имеются в резервном фонде Украины, они будут направляться сюда для решения вопросов, в том числе и людей, которые вынуждены были выехать э, со своих населенных пунктов. Что касается возвращения назад, если это будет не опасно, и если будет где вам жить, вы имеете право вернуться, конечно. Никто не будет, никто не будет э, препятствовать этому. Наоборот, мы будем э, по мере возможности своей помогать, восстанавливать. Мы уже, в принципе, делаем там, где есть возможность такая. Сегодня со всей Украины идет гуманитарный груз сюда, в Мариуполь. И пленка, и стекло, и строительные материалы, и все это будет выдаваться и обеспечиваться помощь в восстановлении, то, что возможно восстановить. Эта работа проводится, и сегодня... Из Киева прибыл дополнительный отряд службы чрезвычайных ситуаций, и мы будем это обязательно делать. Что касается, если нет желания возвращаться назад или некуда, разрушен, к примеру, дом, вы прекрасно понимаете, что здесь тоже вы не можете находиться постоянно, потому что э, здесь тоже э, тот объект, который необходим детям Донецкой области и для отдыха, и оздоровления, и так дальше. В любой регион, в любой регион страны сегодня можете выехать и проживать там. Заявку подавать вот через службу чрезвычайных ситуаций. У нас есть количество определенного по областям Украины, сколько мы могут принять в области семей. Нам, например, поступает даже такое предложение, вот я общался где-то неделю назад с президентом бывшим Ющенко Виктором Андреевичем в Сумской области, там у него на родине есть два дома, многоквартирных, квартирных, которые буквально через месяц будут сдаваться в эксплуатацию и они с удовольствием примут людей из Донбасса и хотели бы видеть там и преподавателей, и врачей, и тех, которые понимают в сельском хозяйстве что-то. То есть есть возможность сегодня вернуться. Я хотел бы, чтобы вы понимали, что Донбасс никто не бросает. Абсолютно. Киевская власть, она готова помогать. И киевская власть считает Донбасс территорией Украины. Також під час зустрічі голова облдержадміністрації підкреслив, що як тільки встановиться стійкий мир, люди зможуть повернутися у свої будинки і разом з державою та світом відновити зруйновані населені пункти.